Эдуард Асадов. Могила неизвестного солдата. Могила неизвестного солдата. О, сколько их от Волги до Карпат. В дыму сражений вырыто когда-то саперными лопатами солдат. В зеленые горки холмик у дороги, в котором навсегда погребены мечты и надежды, думы и тревоги безвестного защитника страны. Кто был в боях и знает край передний, кто на войне товарища терял, тот боль и ярость полностью познал, когда копал окоп ему последний. За маршем марш, за боем новый бой, когда же был устроен обелиски, доска да карандашные огрызки, ведь вот и все, что было под рукой. Последний послужной листок солдата, Иван Фомин, и больше ничего, а чуть пониже две коротких даты рождения и гибели его. На 2 недели ливневых дождей, и остается только темно-серый кусок промокшей, сдувшейся фанеры. И никакой фамилии на ней. За сотни верст сражаются ребята, а здесь от речки в 20 шагах зеленый холмик в полевых цветах, могила неизвестного солдата. Но Родина не забывает павшего, как мать не забывает никогда ни павшего, ни без вести пропавшего, того, кто жив для матери всегда. Да, мужеству забвения не бывает. И вот почему погибшего в бою старшины на поверке выкликают, как воина, стоявшего в строю. И потому в знак памяти сердечной по всей стране от Волги до Карпат в живых цветах и день, и ночь горят лучи родной звезды пятиконечной. Лучи летят торжественно и свято, чтоб встретиться в пожатии немом над прахом неизвестного солдата, что спит в земле перед седым Кремлем. И от лучей багровое, как знамя, весенним днем фанфарами звеня, как символ славы возгорелось пламя, святое пламя вечного огня.